Поворачиваю. Единичка держу. Снизу надо. О, стоп, пошел. Ну так, все, скорость. Гляди, гляди. Галя, иди сюда. Рычаг вот этот я сейчас ногами буду его заводить. Вот это, во. О, сюда давай, сюда. Близко. Галя, иди сюда. Корнея, иди. Газ вот этот снимай близко. Как тебе удобно? Одно справа вперед. Теперь сзади трубу сними. Трубу помнишь, что такая? Конечно. Сейчас мы грохнемся, если ты будешь снимать. Как? Галя, ты снимай лучше сзади, вот так вперед, на собой. Ну разные надо делать кадры. Ты Да, готова? ты смотри, меня не урони, блин. Готова? Ногу. Лучше вперед надо снимать. А тебе не видно, что ты снимаешь, да? Потому что сейчас ухабом, сейчас мы будем дрыгаться. Тогда не буду тут снимать. Нет, ты снимай, может что-то интересное пригодится. Опять. Такой, да? Ногу. Людей надо вперед снимать, где мы едем, чтобы вот так шатались. Я не знаю. Что ж такое? Снимай. Я просто снимаю роман. Самое интересное, это когда плохая дорога, трудности, понимаешь, как? Когда мы скачем, что-то. А просто есть неинтересно. Тут интересно, когда приключения какие-то. Тоже. Ты тут не знаешь, ухабы. Там, мне кажется, не ходит. Ну пусть ходит. Дома. Осторожно, держите. Я же не знаю здесь дороги, правильно? Или попозже.
Скажи.